лечебный сироп очень полезен во времена холодов и простуд. Необходимо очистить большой корень имбиря, потереть его на терке, поместить в кастрюльку. Добавить достаточное количество меда так, чтобы мед покрывал измельченный имбирь. Нагреть на медленном огне в течение 10-15 минут. Имбирь станет мягким, а мед приобретет вкус имбиря. Перелить в баночку, хранить в холодильнике. Способ употребления. Использовать по 1 столовой ложке при простуде, кашле, желудочных спазмах, дискомфорте при болезненных менструациях и так далее. Чтобы приготовить полезный напиток, нужно просто растворить 2-3 столовые ложки сиропа в 200 граммах кипятка. Этот напиток не только лечебный, но и приятный. Из этого имбирного сиропа также можно приготовить джем. Для приготовления имбирного джема нужно, когда сироп еще тепловатый, вылить его в блендер и добавить 1-2 столовые ложки крахмала на каждые 200 грамм сиропа для загустения. Этот имбирный джем очень вкусно употреблять на булочке. Если вы смотрите это видео, находясь на сайте YouTube, нажав на первую ссылку под видео, откроется статья, внизу которой будут ссылки, где можно купить мед со скидкой. Спасибо за внимание. Если вам понравился этот рецепт, пожалуйста, поделитесь со своими друзьями, поставьте пальчик вверх, подпишитесь на канал Сердца. Спасибо, пока.